Всем привет, с вами канал... Блять, опять забыл. Всем привет, с вами канал Авторемонт Все по делу. Сейчас я вам быстренько покажу, как можно навсегда устранить стук суппортов на автомобиле Лада Веста. Берем простое сверло и просверливаем дырочку в суппорте. Потом подбираем пружинку, цепляем ее, и все пропадает навсегда. Спасибо, до свидания.